Чем больше слушаю я о Христе, тем больше знать о нем хочу я. И всякий раз ему в минуты те хочу твоею быть, шепчу я. Чем чаще думаю я о Христе, тем больше в моем сердце света. Над головой в лазурной высоте ликует жаворонок где-то. И хочется взлететь над миром мне, от суеты бы отделиться, с Иисусом дольше быть наедине и говорить с ним, и молиться. Без веры люди словно в пустоте бредут и падают, я вижу. Чем больше думаю я о Христе, тем громче голос его слышу. И этот голос полный доброты, заботы, нежности, внимания предупреждает: здесь ошиблась ты, здесь мало у тебя желания, здесь нужно торопиться и спешить, а здесь остановиться надо. Насколько легче и свободнее жить, когда Христос с тобою рядом. Он мне всегда с любовью говорит: иди, куда тебя веду я. Тем ярче чудный свет его горит, чем ближе подхожу к Христу я. Чем больше думаю я о Христе, тем мне спокойнее и легче. И чувствую, что Он со мной везде, и силы мне дает, и лечит. Чем больше доверяю я Христу, тем меньше страха и тревоги. Он издали укажет мне беду, и сбиться мне не даст дороги. Чем чаще со Христом я говорю, тем больше чувствую в нем друга. И поклоняюсь, и благодарю, сжимаю крепче его руку. Завидую я птицам иногда, взлететь желаю выше, выше, чтобы о том, как я люблю Христа, весь мир мои слова услышал. Аминь.